Слово сполучення новий день у нашій свідомості викликає чимало асоціацій. Це і перші проміння сонця, і настирливий звук будильника, ломін за вікном, чашечка кави та поспіх на роботу. Але це асоціації дорослих. А що ж таке ранок у розумінні дітей? Новий день це коли старий день е, проходить новий новий день починається. Любими. Это когда мы посыпаемся. Новый день. Это, это когда утро. Новый день. Я не знаю. Новый день это когда идешь в садик и еще когда просыпаешься и что-то новое. А что ты делаешь, когда просыпаешься? Я делаю, э, просыпаюсь, засыпаю постельку, э, иду, иду в ванную, чистю зубы, и, и потом утром просыпаюсь, и если у меня будет там утром бардак, я буду убираться. Ну, а мультики смотрю. Вот зарядку точку делаю. Я не люблю зарядки. Умываюсь, в садик иду. Ну, умываюсь, и чищу и чищу зубы. Я собираюсь в садик. Ну, в это время я только сначала просыпаюсь, начинаю не только после еды, начинаю одеваться. Ну там сижу пару минут в планшете, я потом начинаю одеваться, меня зовут, потом начинаю ехать в садик. Я просыпаюсь, одеваюсь, иду в садик. Застилать постель, убрать быстро и еще э, помочь братику. Доброе утро! Доброе утро! встречайте утро с новым днем. С добрым утром!